какие-то следы, наверное, леса может. Вот избушка, ребят. Дошел. Очень тяжело далось мне этот поход. Или куница, что-то я не понимаю. Кто тут? Похоже на куницу. И тут рыбу чистил. Там запах осталось, наверное, там кружат. Весь снегу. Это половина снега свалилась вон. Бугорок какой. Чё вам здорово, Кырка? Леди уж отчины. Здравствуй, избушка. Впусти отдохнуть и переночевать. Это в переводе. Всегда я спрашиваю разрешение у избы. Здороваюсь. И уже ночую. А тут-то ходили зверьки. Окуниться, наверное. Там товарищ тоже. Чё вам здорово? Все. Самое главное, дошли. Сейчас будем обживаться. Камера капец как глючит. Короче, по темну я не люблю избушку. Ехать домой, да. От дома я в темноте уезжаю, и чтобы еще светло как-то добраться до избушки. Ну вот не успела стемнеть. Хорошо. Вот так и делаю. Так, мышеловка там чуть позже проверим. Сюда приходил. Все виднее, смотрите. Так. Ой, все виднее. Избушка. И там тоже иней. Потолок. Стекла виднее. Часы идут, забыл, блин, батарейку вытащить. Ладно. Ну вот, ребята. Наконец-то дошли. Сейчас буду топить печку. А потом включу. Сейчас не до съемок, ребят. Просто быстро надо сейчас сделать, пока еще полностью не стемнело. Чайник зашумел. Печка топится. Хорошие угли. Сейчас поддувало, почистил. Там с трубы, короче, вот этот весь шлак. Все упало и набило здесь. На повороте. Там тут верхние дверцы открыл. Короче, почистил там. И все, тяга хорошая стала. В избушке уже тепло. Развесил вещи, немножко дрова там расколол сухие. Сейчас сырые буду колоть. Сходил за водой. Дверь пока закрою, пусть теплее будет. Вот. Прям пешком исходил на озеро. Также в амбар сходил. За одеялом, в общем, за подушками. Тут раскидал приваду. У меня порционно все в пакетиках. В ведре было. Занес. Там вони в избушке стало. Ну нафиг, думаю. И он не замерз еще. Не прихватило так жестко. Вот. Сейчас соберу. В таз, наверное, соберу. Вот. Тут еще тоже. Вот она. Все порционно. Ну пока хватит. Если что там дома есть. Столько капкана, не знаю, смогу ли я вообще поставить. Снег особо не держит далеко ходить. Вот так. С погодой не угадал. Что-то морозы крепкие, капец. Капканы ставить надо. Не меньше 10 градусов, чтобы было, но не 28 и 30. Ощущение вообще холодное. Вот. Ну, главное дрова. Сейчас вот эти сырые, вот это еще раскалю. Потом мне на одну ночь хватит. О, избушка Ташкент, ребят.
Плита красная. Полный газ дал. Плита красная. Сейчас нагреется, самое главное матрасы нагреть. Прикинь, я вот раньше приезжал в избушку, там кирпичная печка, умирал от холода. Пешком до сюда оттащился. Ой, глупый был, бля. А вот эта буржуйка греет моментально избушку. Все нагревается быстро. Ладно, сейчас бытовухой дальше занимаюсь. Дрова заготавливаю. Распаковочка там. Ну и суп сварю на ужин. Вообще голодный. Еще ничего не ел. Теперь немножко можно и расслабиться. Все, до темна успел все сделать. Сейчас уже резко стемнеет. Дрова заготовил. Сейчас домой позвонил. Еле дозвонился. Связь не ловит, бля, хреново. Сейчас получше камеру поставлю. На чурка у меня штатива нету. Не знаю. Что-то ничего не изменилось. Ладно. Вот. На скорую руку, ребят, спасает доширак. Пока суп я не успел приготовить, быстренько заварил вот такой быстрый суп. Сейчас это я съем. Уже вторую чашку чая пью. Чай закипел быстро. Уже второй чайник заварил, свежую заварку. Ну, знаете, вот первый день она всегда такая. Хорошо, что как-то все получилось, что я доехал, дошел. Все в снегу, во льду. Сейчас куртка все обледенела. Я иду и как в панцире. Вообще все обледенело. Хотя на улице, знаете, вот 20 градусов. Сейчас на этом градуснике 20 градусов. А ощущение все 30. Такой дубак на улице. Реально. Вот. Ну сейчас уже хоть раздевайся. Избушка вообще кайф. За час примерно, наверное. Все конкретно уже нагрелось. Все. Это очень быстро. Вот. Даже минус 20 я вот как затопил полную печку, и минут 15 уже все нормально стало. Через час уже можно и раздеваться там полностью хоть. Но на полу ледник. Пол это, я не знаю, если неделю я здесь буду жить, в избушке комфортно, тепло будет даже на полу. А сейчас там на полу прям вот чувствуется этот холод. Вот такие дела. Вот такой поход. Давно хотел, наконец-то доехал. Дошел. Этот путь мне не понравилось. И в этом году, конечно же, наверное, возможно, здесь и буду ездить. Раз пробил эту дорогу. Немножко подправить, там еще тыры-пыры, один, второй раз, и ты в настоящий такой бураница будет. Но первый и последний раз я сюда заехал. Нафиг. Очень много валежников, очень много холмиков таких. То и бойся, идет буран так, об дерево стук, падаешь, прыгаешь, кувыркаешься, едешь. Это не вариант. Есть еще один вариант, но не знаю, лучше там ездить. Намного легче будет. Ух, и аппетита нету. Пить хочется. Очень много пить. Завтра в планах у меня, ну, что смогу, буду ставить капканы. Где у меня капканы висят, хотя бы эти капканы открою, а чтобы новые там, по новым дорогам, путикам, новые места, не знаю, что-то особо настроения нету. Вот. Но посмотрим. Завтрашний день все покажет. Завтра в одну сторону схожу, там откроем. В следующий раз в другом месте. Завтра возня с этой привадой, там капкан еще надо, запас еще взять, хотя бы 3 штуки в ту сторону. Там добавочно поставить.
Там снег не очень, не особо держит. Там ходить тоже. Будь здоров, силы надо ходить. За сегодняшний день у меня такая не с привычки. Ноги завтра будут так гудеть. Я встану и как робот буду ходить. Бум-бум-бум-бум. Потом один, второй, третий день там более-менее как-то привыкаешь, что ли. Каждый день как бы будет тяжело, но привычка будет, привыкание. Сейчас быстренько матрас нагреется, лягу. Ну, суп сварить сварю, конечно же. Потому что я на этом бич-пакете. Я сало взял, буханку хлеба, сало, одну консервную банку и пачковый суп. Все, больше ничего не взял. Потом вот эти пауэрбанки и все патроны, вот это все еще вес как бы дает. Чтобы вот картошку таскать или же макароны. Картошку у меня, макароны здесь есть. Достаточно еще. И рис, макароны. А картошку я зимой на рюкзаке я не таскаю. Да и летом я никогда на рюкзаке точно не таскаю. Лучше макарон, перловка, рис, но картошка только на транспорте. На лодке, на буране, на мотособаке и хоть на чем. Раньше не было у меня никакой техники, никакой, вообще никакой. Вот такой путь я собрался, я брал корыто, железное корыто, которое было. И вот на корыто ставил рюкзак свой и идешь там, тащишь. Вот как бурлак. Идешь и идешь, идешь и идешь. Тоже мучительно тяжело. Сейчас транспорт есть, но тоже как бы первый раз, когда едешь по целине. Я бы, если бы я там буран не оставил, ребят, возможно, я еще ехал. Буксовал, ехал. Может быть, быстрее приехал бы, я не знаю. Но мне кажется, что я правильно сделал, потому что я быстрее пришел на лыжах. А на буране там зачесы много раз терялись. Под снегом они, зачесы под снегом. Потом заросло все. Валежник упал, зачес за валежником. Не видно ничего там. Лапником закрылось и все. И вот ты на буране едешь. Ты не увидел зачес. Ты проехал в сторону. 10 метров. 10 метров. Достаточно. Ты попал в тупик. Ни зад, ни вперед. Впереди деревья. Назад с прицепом хрен ты выедешь. И все, капец. Это мучительно тяжело. Я реальность говорю. Вы вот смотрите некоторые вот выкладывают интересные моменты, интересные. Проскакивают, проходят. Ни разу не говорят, я вообще не устал или еще что там. Я устал. Слова их нету. Они потому что стараются все красивое выкладывать. А я все подряд выкладываю. Если мне тяжело, я говорю тяжело. Если я легко проехал, я радуюсь, прыгаю от радости. Мне легко. Сегодня мне мучительно тяжело было. И я рад, что буду ночевать в этой теплой избушке. И нафиг мне эта елка под елкой, возле костра ради контента. Нафиг это мне надо. Ни для себя, ни для вас. Это я снимать не стану и ночевать под елкой. Лучше я от дома сюда приеду или от дома поеду на первую избу. Не буду я экстремально ездить в чужие избы, в себя ломать там, мучать это как-то весной по насту, но не сейчас. Сейчас солнце встало и село. Все, день закончился, ты ничего не успел. Реально. 2 часа темно уже. Весной по нас туда можно и подальше съездить. Но не в декабре, не в январе. Это сейчас вот самые короткие дни. Не знаю, я смогу ли вообще раздеться. Все замерзло у меня. Все во льду.
Ну, немножко поболтал. Ничего, потерпите. Некоторые вот тоже много болтовни, много воды, там больше дела. Я не деловой. Ищите деловых. Хотите деловых, ищите. Просторы интернета очень большие. Ищите на свой вкус каналы. У меня вот такой формат. Вот такой, ребят. Вот так я сегодня приехал, пришел. И мне нелегко дается, поверьте. Вот это все. Потому что тяжелый путь, недалекий особо, но тяжелый. Когда как. По нас то быстрее, конечно. Вот. А если далеко ездить, то уже с напарником лучше. Не надо рисковать особо. А я один. Что могу, то и делаю. Фух. Хорошо. Тепло, как кайф прям. Ладно, давайте сейчас я съем эту фигню. Но без этого как-то лучше он чтобы был в избушке или в рюкзаке. Самый быстрый ужин, обед. И даже у промысловиков, настоящих промысловиков, а не таких, которые вот так показывают, как они легко все удается. Красиво, но это не настоящее. Это не настоящее. Настоящее вот когда едут, тяжело едут, готовить времени нету. В основном видел там у промысловиков пюрешки на скорую руку, там еще какие-то. Сало, знаете, на любителя. Я особо сало не ем. Но хотя сало тоже взял. Вот такие дела. Класс! Еще момент вспомнил. Мне вот тоже пишут, вот, бич-пакет ешь. А в поезде, когда едете, что видите у людей? Все с бич-пакетом. В вагон зайдешь, через 5 минут уже заваривает бич-пакет. Это традиция, и я не знаю, может, ни разу дома не съели, а в поезде они едят и кушают. И также вот здесь, конечно же. Я дома не так много употребляю, это изредка. А в походах выручает. Выручалка. Не Ролтон, а выручалка. Да, можно и так назвать. Я выручалку съем. Тоже прикольно. Я не знаю, кому как. Вкусно. Все, я ем. В общем, в умывальник воду добавил. И в ведре там на донышко осталось. И чтобы без воды оставаться до завтра как-то неохота. Смотрите, ночью какая по-особому тоже красиво. Вот такие новые фонарики ярко светят. Хорошо. Ну, вот один раз я уже сходил сегодня. В принципе, не так много снега, но до 40 сантиметров. Ой, на пустырях даже больше 40. Хорошо зимой медведи спят. Это радует. Такой смелый ночью ходит. Осенью страшновато. Много раз уже спрашивали, боюсь ли я медведя. Нормальный человек всегда чего-то боится, кого-то боится. Вот медведь тоже, он зверь. Надо быть осторожным. Вот. Дошел.
вчера. Короче, полностью я не продолбил лёда. Вот она ледь уже замерзла. Видите, как быстро все схватывает. Так, наберу ведро и до завтра потом хватит. Это полностью пробить, конечно, нормально, но лучше ледобуром. Не знаю, насколько лед толстый уже. О, блядь. Не пробить. Ничего себе. И не пробить. Ледобур нужен. Она или пробила? Что-то непонятно. Побрызгал там. Блин. Вот тут зайчишка бегала. Изредка, видать, следы зайца тоже есть. Там кто? Ой, блядь. Тоже заяц. Да, вон большие такие прыжки. Он туда побежал, потом сюда. Он туда-сюда. И здесь он ходил на льду. На льду. Ну все, ладно. Обратно пойду в избушку. Начал варить. Тут у меня уже рис и пачковый суп. Сюда добавляю зеленецкие консервы. Вот они. Мясо кур. Или цыпленка, не помню уже. Мясо кур, да. Ну все. Без картошки рисовый суп будет. Вот такие дела. Соль по вкусу. Ну, пачковый суп, он так соленый. Пока ничего не добавлять не стану. На фонарика куда-то нажал. Как днем стало. Какой-то турбо тоже, наверное, включилась. Вот. Ну все, ребят. Сегодня буду фильм уже заканчивать. Сегодняшний день-то есть. Переоделся. Вот здесь у меня старые штаны. Трико у меня весь по колено. Вся сырая в воде. Уже постелил. Вроде нагрелось. Верхний матрас вот этот. А нижний еще ледяной. Первую ночь, конечно, прохладно. Еще от матраса будет. Но уже через пару дней будет тепло. В избушке тепло. Комфортно. Знаете, вот у меня примерно ушло на все это 2 часа. 2 часа. Вот я дошел до избушки, затопил печку. Вот счетчик включился. Как бы. И затопил печку. Сходил за водой, дрова заготовил. Вот тыры-пыры. За водой еще раз ходил. Сварил суп. Постельный амбар. Привада. Ну, грубо говоря, 2 часа на все про все. И я уже сейчас могу лечь отдыхать. Вот, так что, кто будет строить избушки, новички, начинающие охотники, еще раз советую вам поставить печку буржуйку. Сделайте с умом, если что, спросите там у меня или у кого-то. Посмотрите, как продает печи для палатки. Дверцы смотрите, чтобы плотно закрывалась. И регулировочные там сделаете. Вы будете кайфовать.
кирпичная печка, она хороша, когда вы живете месяц-два в избушке. Когда печете хлеб там, тогда да. А когда вот вы на пару дней приехали, уехали, пришли, ушли, лучше железной печки ничего нету. Вот время очень много у меня ушло, конечно. Но уже понял очень поздно. И с кирпичной печкой я очень много страдал, мерз, не нагревалась там. И не такая большая была печка, но все равно труба вся кирпичная была, она ледяная, и сразу он не нагреется никогда. Сутки надо, чтобы все это нагрелось. На второй, третий день вот это все, конечно, процесс пойдет. Вот. А в остальном все, завтра уже будем ставить капканы, раз пришли. Сейчас покажу, что получилось. Вот такой суп, наваристый, рисовый. В столовых, наверное, или дома вы ели уже рисовый суп. Для приправы пачковый суп добавлял и консервы, все. Сегодня вот такое блюдо, завтра или послезавтра, когда я буду варить там макароны, также может сделаю, или также еще суп. Консервы у меня 2 банки еще здесь были, я 1 банку вот принес сегодня. И с улицы занес, чтобы вот это растаял, банка вообще набухла, ледяная. Завтра или когда я буду готовить. А сейчас я вообще не хочу есть и не буду уже пробовать даже. Я пью и не напиваюсь. Я уже чайник воды выпил и хочется еще. Вот. Ну, вроде все на сегодня рассказал. Хватит. Давайте. Я отдыхать. Лягу и просто надо отдохнуть и все. Пока. До завтра.